Сидорова Анастасия, ученица 8 класса, ГБО СОЖ, села Кабановка. Марина Цветаева, книги в красном переплете. Из рая детского житья вы мне привет прощальный шлете, неизменившие друзья в потертом красном переплете. Чуть легкий выучен урок, бегу тотчас же к вам бывало. Уж поздно, мамы, 10 строк, но мама, к счастью, забывала. Дрожат на люстре огоньки, как хорошо за книгой дома. Под крика, шумно, кюи, я узнавала судьбы Тома. Темнеет, в воздухе свежо, Том в счастье с Бекки полон веры. Он с факелом идеи Джо блуждает в сумерки пещеры. Кладбище, вещи крик совы, не страшно. Вот летит через кочки прием из чопорной вдовы, как диоген, живущий в бочке. В светле солнца тронный зал, над стройным мальчиком корона вдруг. Нищий? Боже! Он сказал: позвольте, я наследник трона. Ушел во тьму, кто в ней возник. Британии печальны судьбы. О, как хорошо средь красных книг опять за лампой не уснуть бы. О, золотые времена, где взор смелей и сердце чище. О, золотые имена, Петфин, Том Сойер, принц и нищий.